Компания Promelectric поставляет широкий ассортимент элементов автоматизации, таких как автоматические выключатели, бесконтактные датчики положения, будь то фотоэлектрические датчики, емкостные датчики, оптические и оптоволоконные. Также всегда у нас в наличии осевые вентиляторы различных габаритов, диоды, тиристоры, тиристородиодные модули, модульные сборки и охладители к ним. Также всегда у нас можно найти измерительные приборы, источники и блоки питания, а также преобразователи напряжения. Также рады всегда предложить широкий спектр кнопок, индикаторов и различных выключателей. Контакторы, силовые и тепловые реле, концевые выключатели пределов, маячки, колонны и сирены. Также всегда в нашем складе можно найти моторы и электродвигатели, различное отечественное оборудование, в том числе произведенное еще в советское время. Также всегда в наличии плавкие вставки и предохранители, преобразователи частоты для двигателей, различные разъемы и кабели, как для датчиков, так и силовые от 6 до 24 контактов. Также всегда в наличии мотор-редукторы и червячные редукторы, различные реле времени и таймеры, устройства для регулировки уровня наполнения различных емкостей, широкий спектр реле управления и контроля, а также трансформаторы и приборы для управления температурой. Весь этот широкий ассортимент продукции мы поставляем не только по России, но и в страны СНГ. Ежедневно у нас работает доставка до транспортных компаний Pony Express и деловые линии. По всем возникающим вопросам можете обращаться к нашим менеджерам. Способы связи в разделе «Контакты» на нашем сайте promelectrica.ru.